Вот продолжаем наш репортаж неочередной из самого душещипательного населенного пункта города Костерево. Вот дом какой-то поставили желтенький. Раньше не было такого дома. Вот сворачиваем в центр района Полевой. Улица, не знаю, как тут называется. Аптека какая-то. Тут машинки ездят. Вот так этот Полевой выглядит. Везде реклама. Службы по контракту. В Костереве ее больше, чем в Владимире. В Владимире больше, чем во всей Москве. Вот 40 лет октября, дом 2. Вот это вот сейчас. Идем по Полевому. Прогулочным, неспешным шагом и походкой Дэнди, если получится, не знаю. А может быть и Макгрегора. Вот.